Днями в інтернеті з'явилося відео, яке вразило сніданок. Підлітки, які збирали гроші хворим дітям, привласнили заробіток. Благодійність стала дуже популярною. Ледь де на кожній центральній вулиці столиці стоять волонтери з пластиковими боксами і збирають гроші на допомогу хворим, знедоленим. Хто ці люди? Вже замить у сюжеті. Це відео облетіло інтернети, вразило не лише сніданок. Що декілька хвилин тому ці хлопці ходили вулицями Києва, благали не бути байдужими і закликали жертвувати гроші на порятунок хворим дітям. А нині вони сидять у дворі одного з будинків у центрі столиці і ділять між собою зібрані гроші. Як виявилося, така стихійна благодійність надзвичайно популярна. Сніданок проїхав центральними вулицями Києва лише кілометр, а зустрів аж три групи волонтерів, які збирають кошти на потреби хворих дітей. Учениця 11 класу Христина з приязною усмішкою енергійно, чим чекує поміж автомобілями зі скринькою для грошей. Збираю гроші для онкобольних дітей. Це вершенно безплатно. Тут дівчина через маму. А, мама працює сама медсестрою, вона ну за свою життя багато вона Тобто вона знає, що це таке. Вона попросила мене. От поки у мене свободне час, і сходити допомагати дітям. Оля вчиться на соціолога збирати гроші для неї не лише допомога нужденним дітям, а й практика. Я навчаюся е, вні. Унів університеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка на соціального працівника і в майбутньому я планую працювати в дитячих будинках, в реабілітаційних центрах і зараз просто практикую. А це 21-річний Микола у будні працює охоронцем на вихідних. Збирає кошти на лікування маленької Аліни Харченко з міста Запоріжжя. Її фото ви бачите на боксі. От в неї тобто сустави. не може дитина ходити. Якби собираємо кошти для її реабілітації, щоб дитина, якби хоч трошки. Повернулась, поверталась в життя. Хлопець показує документи, і при бажанні перевірити достовірність інформації радить зателефонувати батькам хворої. Ми так і зробили. Та за обома телефонами відповіли не батько чи мама дівчинки, а працівник благодійного центру. Сейчас садить на бандит момент е, запорозького рібенка. Іні, котрої собираються по всій Україні е, Запорозького Рібінка розподіляються на ніскілька сімей. Ми вам може знати, если ви хотіти провірити інформацію <гід 'vi> <з>, мами. <гідь> Номер отримали, зателефонували. Мама малої на дзвінки не відповіла. А тим часом волонтер Микола вже назбирав збирав хворі аліні трохи грошенят. 500 до 1000 буває. це за день. Юристи закликають допомагати з розумом. Якщо чоловік хоче допомогти волонтеру, там представляє ту чи іншу благотворительну організацію. Він може попросити документ, який підтверджує його лічність. частності, це членський білет. А ще експерти радять особисто спілкуватися з організаторами благодійних фондів і постраждалими. А також вимагати квитанції про розприділення грошей. С нами этот сюжет смотрелся Ирина Немирович, спивзасновница благодейного фонда. Доброго ранка, утро. Доброго ранка. Ну вот мы посмотрели только что сюжет, я думаю, что все его действительно, очень многие люди посмотрели в интернете. В фейсбуке только 6 тысяч его перепостили. Как вы относитесь вот к этой ситуации, что происходило? Ну, безусловно, негативно, я думаю, как и любой человек, и у меня, как и у всех жителей Киева, я думаю, нет такого полноценного стопроцентного доверия к этим волонтерам, которые появились с боксами на улицах. Их очень много. Их очень много, и что лично я заметила, они появились именно на тех местах, где раньше стояли попрошайки, там различные мамы с детьми, либо пенсионеры, инвалиды, которые просили милостыню, они все одновременно пропали, и на их местах появились эти люди с прозрачными боксами. То есть вы говорите сейчас так, насколько я понимаю, что вы не доверяете этим людям, я то есть доверяю. вы считаете, что это махинация? Ну, а Конечно. как это могло произойти? Ну, мы все понимаем, кто контролирует кто? тот же бизнес. Это определенная криминальная структура. И они же взяли под контроль эти благотворительные фонды. Так называемый благотворительный фонд. Хорошо. Как тогда быть людям, которые действительно хотят оказать посильную помощь больным детям? Или вообще в сборе средств? На что самое главное, на что стоит обратить внимание, чтобы не попасть мошенникам в руки? Очень важно в первую очередь контролировать себя. Хотя вот такой порыв помочь, он больше эмоциональный, но нужно понимать, что лучше все проверить. То есть если вы, допустим, проезжаете мимо как водитель такого бокса, сделайте фотографию, запишите координаты, телефон сайт, uh -huh. приедете домой, вы явно будете проезжать снова это место, когда будете ехать на работу. Просто зайдите на сайт, проверьте. Uh -huh. То же самое, если к вам подходят, допустим, в парках или обращаются в метро. Не ведитесь вот на этот первый порыв помогать. Uh -huh. Для начала нужно проверить информацию, а потом уже можно принять более осмысленное решение, помогать или не помогать. А, Сара, сам зараз сейчас, Рома это запытание от нашего спонсора, торговой марки Яков Вы сказали, что вы не доверяете подобным вот, ребятам, которые стоят с боксами на, на дорогах или там где много людей собирается кто контролирует вот работы подобных подобных фондов и например вашего тоже есть какие-то органы государственные которые могут ну, на данный момент в нашей стране, к сожалению, нет единого органа, который бы контролировал благотворительные фонды. То есть, в принципе, то, что люди могут попросить как документ для проверки, это отчеты из налоговых. Потому что каждый благотворительный фонд, он является юридически зарегистрированным лицом, и раз в квартал он подает отчеты в налогово. То есть это угу. один способ, как может человек проконтролировать. Другой способ, который для себя мы избрали, мы ведем в интернете в, через сервис Google Docs открытый документ, в котором виден каждый, каждый период. Перевод, который мы получаем и каждая э, сумма, которую мы тратим на лекарства. То есть человек может в любой момент зайти по своему номеру телефона, посмотреть. Ну вы понимаете, если мы сейчас говорим о современных людях. А да. если бабушка готова дать 50 гривен, понятно, что она не пользуется ни гуглом, ни, ни интернетом, как ей проверить? Э, тут тоже есть очень простой способ задавать вопросы. Э, обычно на такие простые вопросы, как какая болезнь у ребенка или там, как зовут родители, у этих волонтеров есть готовый ответ. Да. Но если мы попросим, во-первых, номер родителей. Не всегда можно даже дозвониться. Если мы дозваниваемся, родители часто, ну, так, так называемые родители, не знают ни названия отделения, ни адреса больницы, ни этажа, на котором находится отделение, ни там полного э, имени лечащего врача или заведующего отделением. Эту информацию можно легко проверить, позвонив в больницу по городскому номеру тем же, там, бабушкам или другим людям. Uh -huh. Но вот мошенники, они не готовы к таким детальным вопросам. Но я все-таки хотела бы вернуться в интернет, потому что в интернете мошенники собирают просто сумасшедшие деньги. Зачастую там находятся действительно телефоны родителей, больницы, все. Но счет там другой. Как здесь быть? Потому что они вы эти деньги на совершенно другой счет, и мошенники зарабатывают на этом невероятные деньги. Как здесь быть? Как проверять информацию в таком случае? В этом случае нужно все-таки выбирать один или несколько фондов, которые может быть, вы знаете лично волонтеров этих фондов, может быть, вы видели интервью с кем-то из них по телевидению, на канале, которому вы доверяете, либо этот человек порекомендовал, которому вы доверяете. То есть здесь, к сожалению, все на личном доверии, потому что очень много есть дублирующих страничек, где собираются деньги, подменяются счета. И тут нужно очень-очень аккуратно действительно все проверять. Спасибо вам большое, не поддаваться первому пориву. Максимально довіритися волонтеру, наблюдать за ним. Yeah. Спасибо большое за разговор. Ну yeah. да, я абсолютно с вами согласен. гласен. Хотів сказати, що м щойно розмовляли дійсно на цікаву тему. Ірина Немирович, співзасновниця благодійного фонду, відповідала на наші запитання, а сніданок триває.